Уважаемый Василий Леонидович, уважаемые присутствующие, по эксплуатации жилого фонда зачетный период докладываю. Заявок по текущему ремонту поступило 285, из них по отоплению 11, по холодному водоснабжению 77, по канализации 28, по кровле 25, по электроснабжению 106, по штукатурным и плиточным работам 38. Заявок в аварийную службу 137, в целом выполнено 92,6% или 422 единицы. Прочищенность сетей канализации 974 погонных метра. Заменено по текущему ремонту 69 погонных метров труб тепло, систем тепловодоснабжения. Шиферных кровель по текущему ремонту заменено 29,5 квадратных метров. По санитарной очистке города. Зачетный период вывезено с 112,4 куба. По вопросам экономики задолженность по квартплате на 1.04.2015 года составляет 15 миллионов 172,3 тысячи гривен. Уровень проплат за апрель 85 процентов. Задолженность бюджета державного по льготам 238,9 тысяч, по субсидиям 1 миллион 87,1 тысячи. Местного бюджета 3 миллиона 37 тысяч. Доклад окончен. Василий Юрьевич, я этот вопрос поднимаю, я уже забыл его считать. Значит, и две недели назад вы давали поручение директору КП чистолиста. Наверное, не директору КП чистолистов, а управлению жилищно-коммунального хозяйства определить четко. Значит, 5 метров, 10 метров и так далее. Я сегодня пытался перед оперативкой поговорить с директором КПЧС ДИСТ в части вывоза того безлазда, который существует, и мы, по крайней мере, там на моей территории, вы простите, я не могу в субботу выйти на улицу. Потому что меня жители атакуют, они видят меня здесь. И говорят, а что это может? Понимаете, мне и Бог стыдно. Значит, почему я хочу услышать, кто прошли субботники? Все, все предприятия, все э, частные структуры, все делали на то, что значит, убрать вот это было. Как было, там и осталось. Я хотел бы услышать, каким документом определено значит, о том, что возле контейнеров какая территория убирает, там, через чисто и так далее. И второй вопрос. Когда, когда они уберут конца до конца? уже пора, мне кажется, убрать. Вот, даже дальше так же И третий вопрос. Я в санстанции, а куда мы вообще будем? Жара началась, там коктейль. Ну, без, я не хочу больше распространяться на это все. Спасибо. Спасибо за вопрос. Владимир Владимирович, прежде всего, После того, как вы выступили здесь на совещании, у нас было совещание на уровне городского главы, оперативка. И я тоже поднимал этот вопрос, чтобы, понимаете, в правилах обустройства города расплывчато за эти пять метров сказано, чтобы внесли конкретные изменения. Ну, вроде бы управление ЖКХ должно это сделать. Нету. Значит, я так понимаю, значит, так куча смета, то есть возмущение такое, что стоят контейнера, и там целая куча смета, она лежит годами. Нет, ну я знаю, что с осени, я это знаю. Ну, давайте скажем так, то есть говорить о том, что ничего не убирается, но это, сказать, просто скажем так. То есть, да, осталось у нас на сегодняшний день осталось у нас вывести так называемый смет, если это можно сметом назвать, с внутренних частей, то есть кварталов и дворов. То есть территория города, то есть дороги вдоль дорог, везде все поубиралось. Живой пример, вот привожу, живой пример привожу. Я уже я, я, сейчас могу целый час рассказывать о нашем городе, о чистоте, где что вывозится, где не вывозится. Убрали улицу Гагарина, да? Напротив дома быта, Целая куча вот такой толщины, называется это самое, ветки, кто-то где-то срубил, может, за домом бы это срубили, может, где-то во дворах срубили, вытащили напротив дома быта, ну, метра три, наверное, четыре высотой, целая куча вот этих вот веток. Было убрано, было чисто. Дальше, приближу примерно в сотом квартале. Там, где я ставлю машину в гараж. Значит, да, контейнерная площадка есть, стоит. Там порядка 12-15 контейнеров. Самое интересное, что скажем, там рядышком через дорогу значит, был смет. Вывезли весь смет. Не было ничего. Но извините меня, на сегодняшний день я приехал из Киева. И то, что я увидел в субботу. Значит, куча веток, значит, ширина где-то метра 3-4, длиной метров Значит, там уже и унитазы битые валяются, все остальное прочее. Кто это все выносит, это вот, интересный вопрос. А было чисто, вывезли эту кучу, не было даже смета, ничего. Собственно, глазами видел, кто выносит. Вот это вот ответ на ваш вопрос. не вывозили? Значит, если у вас не вывозилось, вот, значит, поставьте план, сегодня-завтра вывезите, а потом посмотрим, как ваши горожане, которые вам задают вопрос, набросают туда что-нибудь или не набросают. Потому что я говорю, что множество живых примеров могу привести. Так, пожалуйста, еще. Девять лет назад на улице Кемелистров-30 упало дерево и победило газовую газовую трубу. Он не работает? Да, включаю. Была ну, пропущена газовая труба, но благодаря тому, что все установили, э, не вопрос, что э, пожарное озеро было сделано для того, чтобы э, эти, э, убрать с, э, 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 это дерево, и как есть следствие, ну, я имею в последствия, было убрано следствие? Ну, Нет, я имею в виду не газовое труба, дерево было спилено, убрано полностью, да? Ну, я бы сказал, что сразу ответ на этот вопрос. У нас деревья в аварии в городе. Больше двух суток. Значит, если вы... оно э, лежало на трубе, его должны были убрать. Да. Я могу сказать, что э, это бревно, которое осталось, ветки предпоклеены, бревно mm -hmm. как упало на скамейку, возле дома так и лежит. Значит, никто не, не пытается его убрать. Вот там исполнительская дисциплина э, Это первый вопрос. Так, второй вопрос не факт. Там есть деревья, которые находятся в военном состоянии, которые находятся возле или в дворе, возле домов. Есть не дай больше. Произойдет такое же самое. Стихийное дело упадет на крышу. То есть получается восстанавливается за местный бюджет. Я вам еще раз говорю, что у нас около 200 деревьев в аварийном состоянии. На э, работы по зелени Мы будем Хорошо, спасибо, я прошу вас. Значит, я немножко отвечу на ваш вопрос. Да, ситуация, то, что провел Олег Федорович, существует и есть. На сегодняшний день мы разрабатываем положение, есть предварительные договоренности. Значит, скажем так, разработаем положение. Частное лицо или фирма, там без разницы кто будет, значит, будет участвовать в санитарной обрезке деревьев. Значит, и будет забирать эти деревья, но мы из бюджета не будем платить ни за, за ни одной копейки. То есть будем экономить деньги на э, сказать, бюджете города в этом отношении. То есть положение разрабатывается, я думаю, что в ближайшее время, после майских праздников, мы это дело воплотим в жизнь. Упала на скамейку. Значит, участие... мы вас услышали, Олег Федорович услышал, он проверит данный вопрос. Если он на скамейке лежит, Олег Федорович уберет. Хорошо? Его службу уберет точно. Спасибо. Кому относится территория от постамента бывшего вождя Ливера до Возглога в Культуры? Кто мог слушать? То есть вы виду сквер возле перед, культуры, да? Да, тоже. тоже. Я прошу да. вас, все-таки же искать возможности. Там не клумба, все-таки же дети отдыхают, вместе с матерью, с детьми бегают. Вот там полностью разломаны все лавочки, полностью. Может попросить Василий Ильич, может кому то попросить, помогли все-таки восстановить, хотя бы что-то. Значит, подумаем вариант, как организовать субботник. Мы вас тоже пригласим а на субботник, субботник чтобы вы, скажем так, вместе с нами поработали в этом отношении. Хорошо? Я надеюсь, что дело Гузубер и постановленский вечер. Хорошо. Все, спасибо. Еще вопросы? Пожалуйста. Ана до же должна быть светлая или как. Отопление закончилось месяц назад. Там и телевизоры, и новые диваны залило. Там скандал большой. Да. будет. Кто будет компенсировать? Посуду будем мы компенсировать и э, ремонтные работы будем мы делать. Хотя э, должен вам сказать, что э, мы в данном случае э, оставили воду для опрессовки. Она и должна там быть по каместь сейчас? В тех, которые еще не прошли опрессовку, да. Это делается не за одну неделю. И ТЭЦ еще также только опрессовку окончила. Понятно. И промывку. Про То, что авария была, мы не отрицаем, да, труба не выдержала. Там большие, были у, у, у вас, не у людей, я понимаю. Анатольевич. Анатольевич. Значит, там нет ни одного уровня, Может, можно как-то скооперироваться с вас поставить урны. Вот я только что шла 11 часов дня, там вот такие горы мусора, вот такие, возле каждой лавочки. Там на лавочке нужно 20 реек всего-навсего, три банки краски. Это такая большая проблема. Спасибо. Ну, Олег Федорович, может, если ему дадут краску, рейки, это сделать.